Раз, два, три. Всем привет, дорогие друзья, с вами я, HPN. Меня сегодня попросил телеканал НПКП поучаствовать в их ролике, чтобы оценить трек, клип о Великого, Пятерки, Артура Мелшера, Джера Клуни, Не кашляй. Надеюсь, вам понравится моя реакция. Я буду оценивать ее по 10-бальной шкале, потому что мне так хочется. Погнали. Сначала мы посмотрим текст. Давайте. Вот то, что ты просто упоминаешь Ашку в треке, это уже, допустим, для меня отвратительно. Кирилл, что с твоим голосом? Курил. Я реально поздоровался. Курил. На жестком режиме, как живой, не пойму. Позавтракал дымом, после им пердану. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй, парень, кури, не кашляй. Да, интересно. Я выхожу. Я уже поняла. Что? Чувак, с тобой все в порядке, в баке не жижа, а слизь. Пока ты курил пятку, я уже курил вот. кейс. Из винограда, с пиноколадой, фарширована манго. Мечтаешь о кореянке, я хочу себе кальянку. Выпускаешь медузу, но не матранка. Нормально, качево. Зовешь себя французом, потому что паришь. Или паришь громко на пати, или тихонечко в патио. Ты сел деда, я, кстати, твоего батю. Ух ты. Кури, не кашляй. Жестко. Кури, не кашляй. Жизненно, жизненно. Не кашляй, парень, кури, не кашляй. Чтобы взрывал Бас. чтобы тебе взрывала башню. Ну, интересно, интересно. Тут чё? Отсылочки. Я на строке, сменил кент на тройку. Чел, ты хочешь Ашку? Я твою мамашку. Какого хрена у нас в классе пахнет фруктами? Встал, вышел, завтра с папой в школу, сука, talk to me. Чего? Вон чё. Понял. Давайте теперь оценим клип. Даже не Ну, понимаю, текст такой, вот то, что ты просто упоминаешь Ашку в если треке, что, это уже, запрещен. допустим, для меня Осуждаю. Кирилл, что с твоим голосом? Вот это Я реально прикольно, но поздоровался. опасненько. Курил. На жестком Махает. режиме, как живой, не пойму. Позавтракал дымом, после им Мне кажется, немножечко не... Ну, я не верю, что тут может... Ладно, не буду вас вот так вот. Ну, это сразу административка за то, что общественный надзор надо вызывать, да. Ух ты. Вот и так можно тема. Вот это фотки. Ух ты. Ничего не могу понять. Выпускаешь медузу, но не матранка, малыш. Зовешь себя Нормально. французом, Ха. потому что Вот это паришь. интересная Или паришь громко на пати, или визуализация. тихонечко в патио. Ты сел деда, я, Но если кстати, честно, меня подташнивает. твоего батю. Типа сильно много движений вот таких смешных. Мне кажется, это... Мне не нравится. Мне как-то плохо, вот, если честно. Мне серьезно плохо. Потому что они меня заражают. Вот, например, в этом моменте Кирилл, что с твоим голосом? тут нормально. Тут нормальная строчка, так нормально. Не кашляют, а потом начинается просто и пандемия. Просто распространение